На сцену приглашается Ирина Алексеева, поселок Запрудня Московской области. Ирина выступает в двух номинациях, в номинации «Профи» и в конкурс «Грикулева». Напутствие. Эпиграф. И не поэт, кто покривит рулем. Игорь Григорьев. Запомни, руль не криви. Прямая дорога есть. Она на полях любви. Под звездами совесть, честь и правда. Тех звезд лучи пусть будут с тобой всегда. Не меркнущие, горячи они от тебя. Беда без веры отойдет. К обочине в темноту наступит мечте черед. Ты просто ищи мечту, ты просто ищи слова, и звездному свету верь, на поле любви трава спасения от потерь. Найдешь, где растут стихи в полыни и васильках, былиночки строк легки, и рифмы живут в цветах. С мелодией чистых роз восходят слова нежны, согреты лучами звезд, бесстрашно они тесны. Правда, совесть и честь ведут по полям любви. К поэзии дорога есть, ты только руль не криви. Размышления на берегу реки Великой. А черемуха над великой, так и в прошлом мае свела. Слово древнее по элику, будто слышу. Нет, не была беспросветной тьма вековая. Да, была ли века в огне, что сгорало в нем, я не знаю, по элику. Негоже мне расплетать старых слов, косицы меж теней затевать раздор. Мне бы только ушедших лица разглядеть и наперекор всем ветрам и дождям забвения опровергнуть веков уход. Мне бы к прошлому прикосновения лет былых разглядеть полет, годы лебеди. Долетите сквозь прошедшее до меня своей песнею, подтвердите наша память. Память сильнее огня. Пронесут меня годы лебеди над шелонью ситни псковой, и поведают, были не были, и поспорят с людской молвой. Новосборск и в Псков, в Печору, чудо русскому там приют, и святые Пушкина горы, где и травы стихом живут. Живо прошлое по элику, Русь бессмертна, и даль светла, и черемуха над великой, как и прежде, белым бела. Спасибо. Приглашается Елена Хафизова, город Тула. Открытая номинация. Град Псков. Феофилактом византийским Царьграде крест святой надписан. Воздвиглась Русь для жизни в Боге крещением княгини Ольги. В Пскове юную прекрасу князь Игорь встретил не напрасно. Здесь первый ею храм заложен, трисолнечный во славу Божью. Горит здесь ясным адамантом меч нальшинайского даманта, ханором меум небус даво. И принял город он по праву великой доблести своей на много славных лет и дней. Как лев неудержимо смелый, литовец родом, он соделал оружием истины металл, и псковитянином он стал. Им побеждался иноверец, Карела чуть, Литва и немец, роднее ж не было для Пскова его могущества святого. Кто стар, отец мне, кто же млад, да будет мне названный брат. Благословенный век Христов, десятилетия три и года, его мечом сражался Псков, Давмонт щитом стал для свободы. Ждет град Давмонтов воскресенье,
Пред ним, как старцы откровенья, в круг храма Троицы Святой стоят дворцы сплошной метой, дворцы небесного царя, где день и ночь часы творят. Мечом Давмонта Тимофея, видением старца Дорофея, оплот стоит единоглавья, омега, альфа, православья. Спасибо. На сцену приглашается Татьяна Дорофеева-Миро. Открытые номинации стихотворения от родников. Истоки утоляют жажду, питают корни родники. Кто победит и дым, и сажу, расчистит камней твердь с пути. Коль белый камень сдвинут просто, коль черный камень всей родней в платки свернув надежно косы подвинут, дружно камень злой, мужчины их в плечищах сажень. Стянувши ту же пояса, за плуг возьмутся, ровно ляжет гряда длиною в небеса. Зайдет пшеница, рожь созреет, и будут в избах печь хлеба. Уют создать жена сумеет, род защитит муж от врага. Нет равных им по силе духа, и нет выносливей людей, любая тяжесть легче пуха. Душой открыты для друзей, и в пенье звонком нет им равных, и в плясках легкость и задор. От родников идет их слава ветрам судьбы наперекор. Спасибо. На сцену приглашается Никита Брагин. Номинация «Профи» и конкурс Григорьева. Приготовится Ксения Гильман. Спасибо за приглашение. Перекоп. На пустынной равнине у мертвых озер тонкой рябью, дрожащей от зноя, горизонт расплывается. Зыбкий узор совмещает с небесным земное. И палит все сильней, и вдали все черней, и горячей золой потянуло, и мерещатся гривы летящих коней, и кипящие тучи в нарывах огней, и раскаты подземного гула. То из прошлого беглый огонь батарей, батальоны идут на Литовский, и ладони раскинул апостол Андрей, застывая в прицеле винтовки, и каховская кровь прямо в соль сиваша иссякающими родниками потекла и горит, как вино из ковша, и сквозь пух облаков улетает душа, и остались железо да камень. Это память и родина, ветер и путь, это зарево, пепел и слово, эта кровь обратилась в гремучую ртуть, и по сердцу грохочут подковы. Красным — кровь и огонь, белым — свет и слеза, между ними лазурь небосвода, и смолой золотой текут образа. Но когда же покинут война и гроза неделимую душу народа? И на конкурс «Мы воли и огня поводыри». Я хочу быть стоном надломленной ели, дальним звоном колокола метели, неутешным плачем у колыбели на исходе дня, потому что в этом снова и снова и легко, и чисто, и проще простого сквозь пустую речь прорастает слово и зовет меня. Но меня не тронут пьяные слезы и надрыв, и вопли, и кровь с навозом. И вообще я не верю в соборность колхоза. Мне другое ближе. Одинокость креста над речным разливом. И негромкий, но вольный шелест нивы. И согбенная скорбь над могильной ивы. В ней я родину вижу, вижу вал земляной,
то в некошенных травах, то под белым снегом и в детских забавах. Вот что вижу я у тебя, держава, под кольчугой. И не надо вычурных толкований, завываний, истерик и целований. В наше время играть и сорить словами не заслуга. Спасибо. Браво. На сцену приглашается Ксения Гильман. Я выступаю в двух номинациях. Номинация «Славянское поле», собственно, историческая поэзия. И в ней я прочту стихотворение, посвященное эпохе Серебряного века. Оно называется «Ангелом Серебряного века». Что знаю я о вас, минувших прежде, чем Бог затеплил мысль обо мне, цари в поистрепавшейся одежде, пророки, жизнь топившие в вине, шуты, свой век сложившие на плахе, калики между проклятых коллег, бритеры, чьи крылатые рубахи соломою набил железный век, чьи переписки вскрыты и затерты чтецами любопытными до дыр, чьи золотом покрытые реторты еще порой полны живой воды, апокрифы, чьи почерки остры и вести святы, апокрифы Евангелий новей, любви ее величества солдаты, побочный свет адамовых кровей. Что знаю я, оправленные в святцы скупые сводки истин прописных, о том, как вы умели улыбаться, долбя в снегу могилы для родных, умели плакать по чужим потерям, за всех болеть, за всех сходить с ума и узнавать своих по белым перьям, столкнувшись с ними с пьяну и в потьмах. Вы заедали сухарями горе, тоскуя по парному молоку, затягивали с голоду на горле, как длинный шар в суровую пеньку. Но не фальцетом пели под прицелом, а молча продавали души в рай, рифмуя всякий бред перед расстрелом, как будто смерть еще одна игра. Но вот они, в пыли на книжных полках, пока вокруг шумит железный лес, не канувшие в домыслах и толках осколки звезд, украденных с небес. Вам жгли уголья узкие ладони, не знавшие чужого иного ремесла, затем ли, чтоб потомок посторонний, от пепла задымясь, сгорел дотла. Глашатые простуженной эпохи, взошедшие с крестами на Парнас, бросая нам с небес сухие крохи, молитесь вашим ангелам о нас. Глядите на уловленные души с улыбкою во весь небесный свод, бродя по Божьим хлябям, как по суше. И наши сны, предвидя наперед. И в номинации «Мы воли и огня поводыри» стихотворение называется «Поэт». Чем сложнее создание, тем дольше длится его детство. Гилберт Честертон. Август. Достать бы чернил и заплакать, сети забросив в знакомый хорей, чтобы, очнувшись, приветствовать слякоть, пряча озноб в шерстяном сентябре. Помнишь, то самое странное чувство, в школу не завтра, но каплет вода. Благ, да седин, изучивший искусство, жить этим днем, а не в тщетном всегда. Бродишь по дому, себе непрекаян, точно уроки не хочешь учить. Сам себе змей-искуситель и Каин, сам себе в мир Ариаднина нить. Что там соднит, не давая покоя? Столько ведь листьев еще на ветвях. Август, ты знаешь, он время такое. Если и плакать, то лучше в стихах.
Это привычка приветом из детства чувствовать осени издалека. Жил, да не нажил надежного средства, чтобы молчать от звонка до звонка. Сладкие сны до последнего длящий благ, ибо царство ему отойдет. Только наследство всегда через ящик. Веруй и пой, прописной идиот. Ты же иной, ты вовне и за гранью, ты не уверовал в будущий рай. Вот и сиди, и костлявую дланью слезы с бумаги своей вытирай. Может случиться тебе раствориться в этой сырой, беспробудной тоске, припоминая увядшие лица и города, что росли на песке. Может, из хлама минувшего мира, выцвевших фантиков прошлых судеб, выудит что-нибудь битая лира всем на потеху, поэту на хлеб. Может, и выйдет из стертых аккордов, стров перечеркнутых в свете утра, ром твоему корабельному черту и для темницы твоей мишура. Что там саднит? Или засела иголка смертью Кощеевой возле виска? Ты же поэт, и не в поисках толка ты подпирал головой облака. Даже теперь ты в сидеющем детстве пастырь анапистов, пасынок, звезд. Что же ты в суе все просишь о средстве, чтобы дремать и молчать в полный рост? Сергей Леонтьев. Номинация «Историческая поэзия. Дуэль». Вас любили княгини и лелеяли маршалы, молодых, неразлучных дворян. Вы владели латынью, шли тяжелыми маршами за отечество, веру, царя. Слово «дерзкое» с искры разгорелось до пламени, понимая, что опричены, оба встали под выстрел после крестного знамения, презирая судьбу и чины. Коченея от вьюги, через рамку прицельную, нарезными глазами стволов, любовались друг другом пистолеты дуэльные с расстояния в 30 шагов. Две дрожащие сабли снегом утренним хрустнули, жизни смерти ли дернули нить. Поединок объявлен. Русский целится в русского. И нельзя ничего изменить. Номинация памяти Игоря Григорьева «Полуостров». Мне с тобой о пережитом говорить светло и просто. Между двух морей лежит он, наш далекий полуостров. Мы туда, отжившись зиму, вечным воздухом напиться, два замерзших пилигрима, возвращаемся, как птица. Нам крылатым век намерил две судьбы, одну дорожку. Это море, этот берег, все всерьез, не понарошку. Посмотри, как вдохновенно небосвод звездами вышит. И отныне все, наверное, будет так, как мы напишем. Потому что звезды эти над тобою что-то значат. Потому что все на свете только так, а не иначе. Разве много надо людям под лазоревой небесью? Просто будь, и будь, что будет. А оно же будет, если жить, любить, творить беспечно, ни секунды не фальшивя, и о малом, и о вечном, равно буквами большими, расставлять слова по росту, жить, заглядывая в святцы, и на этот полуостров бесконечно возвращаться. Говорить о пережитом — это так светло и просто. Между двух сердец лежит он, наш с тобою полуостров, где, конечно, помнят зори, как тогда, ушедшим летом, после нас осталось море тяжелей на две монеты. Спасибо. А сейчас выступает Юрий Иванов, а приготовится Татьяна Лобков. Скоморохи. Скоморохи, ахи-охи, сказки-пляски, бубенцы, забубенные дороги заведут не в те концы.
поп смущен, нечистой силы подступает бесов рать. Ах ты, Боже, до могилы всех грехов не сосчитать. Сказки, пляски, балагана, на петрушку зрит народ. Кто-то трезвый, кто-то пьяный, а потом наоборот. Что о князе молвил враже? Перемат под бубна стук. Лоб крести от силы вражей, жадно ждут петля и крюк. Уноси портки подали, ката кнут целует в хлёст. Глянь, копеечку подали от своих сиротских слез. Ну, теперь гуляй, рванина, для вдовиц полночный рай. Кто крадется вдоль авина? Ноги в руки и давай, а не то в холодной яме позабудешь, кто ты есть. Вытащат вперед ногами, закопают где не весть. И трещит, трещит кустарник логом лесом, и айда тащат младшего за шкварник. Ох, нелегкие года. Спасибо. Ольга Вершинина. Поколение. Кольчуги старой, прочное плетенье, поблескивает за стеклом витрины. Все говорят о новом поколении, что нет среди них богатырей отныне. Мол, рядятся они в свои кольчуги, на праздник собираются гурьбою, мечом бряцают в поле на досуге, но не знакомы с истинной борьбою. Пускай же их сражение лишь потеха. Чуть станет небо Родины темнее, глядишь, придутся впору и доспехи, что не один десяток лет лежат в музеях. И выступят тогда врагу навстречу все те, кто нынче в битвы лишь играет. И подвигом себя увековечат, захватчиков мечом своим карая. Ведь эти люди, воевавших внуки, кто знает, чем судьба их обернется. Так лучше пусть они вытачивают луки. И пусть война игрою остается. Спасибо.